бессмертие. Цветы завянут, но на холстах они уже не завянут, они останутся. Фрукты, у нас в училище было так, вот мы писали натюрморты, и призовой у нас был момент какой: кто лучше всех напишет натюрморт, кто съест все самое вкусное. А для художника приз, ну, в общем-то, художник работает, потому что он как птичка. Бог птичку создал петь, она поет. Художнику Бог как-то вот дал ему эту искру творчества, и он творит независимо ни от каких обстоятельств. Очень часто не благодаря, а вопреки обстоятельствам. Потому что не может не творить. Но то, что создается художником, оно вот тянет за собой цепочку такой вот увлеченностей. Вот пришел зритель на выставку, какая-то его картина и какая-то работа его остановила, задела за живое, вызвала в нем какую-то бурю чувств, потому что искусство начинается с чувства. Это прежде всего чувственность. Это чувственное восприятие. Логика приходит потом. И чаще всего логика приходит в голову искусствоведам. Они начинают облекать в словесную форму, объясняя, что художник хотел сказать. Вот когда художник: а что вы хотели сказать этой работой? Ну, вы смотрите на работу, вы видите, я уже сказал, все, дальше это ваше дело. И правильно сказала Стелла Дмитриевна, если художник не пережил то, что он изображает, как бы ни было мастерски работа сделана, она не затронет. Искусство обладает живопись, очень мощной энергетикой. Это проверено даже, вот мне пришлось в жизни быть знакомой с очень мощными экстрасенсами. Ну, это отдельная вообще история, но это вообще совершенно фантастические вещи. Дело в том, что нас воспитывали, вот мое поколение, кондовыми, железобетонными материалистами. Реально только то, что можно посмотреть, лизнуть, полапать, а все остальное эфемерно. Ничего подобного. Мир намного богаче, намного интереснее, намного многообразнее. Это дает человеку больше возможностей проявить себя в этом мире. Это большое счастье, потому что тогда в вашей жизни пустот не будет. Каждая минута будет самоценна, так как самоценно искусство. Вот художник создает произведение, да, что бы он ни изобразил. Но вот нет желания из натюрморта что-то взять, что-то сживать, что-то выпить. Нет, нас привлекает красота самой живописи как таковой. Мы это не воспринимаем как подмену реальности. И произведение искусства такой подменой реальности и не является. А вот самоценность, красота живописи, красота фактуры, красота цвета, цветовых сочетаний, потому что живопись – это прежде всего цвет, и живопись – это фактура, потому что работаем мазком. Вот красота мазка. Чего я очень хочу добиться от своих студентов, чтобы они почувствовали вот эту красоту мазка, оставленного кистью. Вот так, чтобы это было как вкусная конфеточка. Вкусная не в смысле сладости в примитивном понимании, а вкусная в высоком смысле. То, что доставляет вот эстетическое наслаждение. Как внутренний отпечаток и эстетическое наслаждение, оно выше всех остальных наслаждений, потому что оно вечно, оно нетленно, оно универсально, неприходящее, оно не теряет свои ценности. На протяжении, я не знаю, ведь голландские натюрморты и более ранняя живопись, и там, масляная живопись всего лишь 500 лет. Но вот эти произведения, даже на стенах пещер углем оставленный рисунок, он нас волнует, он нас затрагивает, он свои художественные ценности не утратил и никогда не утратит. Ребята, у вас впереди вечность. Поэтому вот Стелла говорила об ответственности художника. Потому что ваши работы, независимо от вашего желания и понимания, они воспитывают людей. Обязательно.